Всем привет, братья по несчастью. Сегодня столкнулся с такой проблемой. У меня рысь сегодня подвела удивительным образом. Она новая, абсолютно новая. Отродясь, она работала всего около получаса. Получаса, учитывая то, что я ее починил и пошел работать. 20 минут. Так вот, как я ее купил, завел, работает отлично, ведет себя отлично, газуя, великолепно все. Но спустя 5 минут работы она начинает стучать. Стук происходит, если прям прислушаться. Где-то отсюда, как будто сцепление стучит. И стук производится по нарастающей. Сначала он тихо стучит, так, то что даже незаметно. Потом увеличивается, а потом чуть ли не перебивает сам шум пилы. Настолько громко он стучит. Сначала я думал, возможно, это был поршень. Палец в нем стучал об сам поршень. Поэтому производился такой стук. И еще что думал, то что, скорее всего, поршень расширялся и палец в нем начинал болтаться. Потому что 5 минут или 3 минуты она работала исправно. Оказалось в чем? Оказалось не в пальце проблема и не в поршне. Ну, в поршне относительно, но здесь и был сам цилиндр хреновый. В самом цилиндре с выхлопной стороны, куда нам указывает стрелочка выхлопа, были легкие задиры, которые задирали сам поршень. И он, когда он был холодный, то бишь он бегал хорошо, потому что он не был расширенный. Но как стоило ему расшириться, так он начинал цеплять сами заусенцы на цилиндре. Абсолютно новый цилиндр, но вот с таким вот неприятным дефектом. Вон его как разъело. Вот здесь, с выхлопной стороны, куда выходили отработанные газы, были легкие задиры, которые цепляли сам поршень. Как же долго я выявлял эту проблему, просто жуть. Так, еще лайфхак вам, совет. Если у вас все-таки произошла эта проблема, и у вас нету, как у меня в мешке запасной бензопилы, аналог, кстати, аналог китайский, скорее всего, это мы сделали, Россия, китайский аналог, РД, абсолютно такая же пила, все то же самое. Так вот, я с нее взял, снял полностью всю поршневую, поменял. И цилиндр, и поршень. Я вам советую, потому что у большинства не будет запасного поршня и цилиндра. Просто сточите ее сначала 250-кой, потом 500-кой, а потом 1000-ной шкуркой. И будет у вас песня просто. Потому что вы, скорее всего, сточите ее хорошо, так, то, что у нее будет больше зазора. Кольца будут компенсировать сам вот этот эффект, когда поршень бегает вот вправо-влево. И все. И будет у вас песня. Вот здесь тоже легкие задиры, тоже шкурочкой пробежитесь, и будет у вас просто песня. Вот как-то так. Лайки только ставьте, и будет все великолепно. Чтобы был стимул спасать людей от таких неприятных ситуаций.